Здесь истории Баяна существует с 1983 года. Создал его Владимир Алексеевич Борилюк. это преподаватель нашей шахтерской школы искусств по классу Баяна, это был слепой музыкант. Он создал совет музея, куда ходили люди, и они ездили в разные города, в разные села, искали инструменты и все материалы для того, чтобы создать и открыть музей. Сама история инструмента Баяна началась 2-3 около 2-3 тысяч лет назад. И предшественником этого инструмента был инструмент, который назывался Шен. Современные пластинки не воспроизводятся, потому что здесь толстые, толстые иглы. Mm -hmm. и... mm -hmm. То есть пинфлойд не сыграет там. Да. Mm -hmm. Mm -hmm. на современных инструментах разводишь мех, нажимаешь клавиши, и издается тот звук, куда ты нажал. А здесь звук на разжим звучит один, а на меха звучит другой. То есть э, нужно уловить, куда нажимать. Вот. Ну а как раз в левой клавиатуре, когда нажимается бас, вместе с басом звучит вот этот колокольчик.